Алло, запускают, поднимайся скорее. Запускают. Уже запускают в зал. Я захожу в зал. И всегда. Отныне и присно, и водитель. Ну давай, приезжай с Хорошо. Да, же... да, Алена, вы выступите первым. Первый ряд да. Я была в зале. Ничего, сидите. Я была в Лысый с такой, ну, до... да. Ой, шапку, шапку я забыла свою. Ну, я, то, с не будет. И если у вас еще нет, сейчас дайте, я поработала, а теперь работаете. две части, вернее, жилых домов, 17, 19, 29. Если вы будете друг другу мешать, вы ничего не добьетесь, абсолютно. Я ответственный за зал Данинской администрации. Поэтому я вас просто призываю, если вы сейчас, допустим, я не вмешиваюсь в ваши взаимоотношения, но если вы сейчас первая половина помешает провести собрание второй половине, вы не добьетесь ни в админцентре, ни в других структурах. Пожалуйста, я закончу, потом будете говорить. Вы ничего не добьетесь, абсолютно. Поймите одно, вас сейчас... Так, пожалуйста. Простите, я, разговор, сясть, бьется, да. все, да, Значит, я вам советую одно сейчас. Внимательно выслушать друг друга. Найти консенсус. Иначе это будет до бесконечности. И ваши проблемы, которые существуют на сегодняшний день в ваших домах, останутся на том же уровне, на котором они сегодня. Поэтому... Давайте найдем сейчас взаимопонимание. Первое, первое собрание было проведено. Таким образом, никто никому не мешал. Давайте сейчас садимся на места и приступаем к работе. Значить, хто представітеся з тієї частини, яка сьогодні должна провести збирання? Давайте, пожалуйста, начинайте работу. роботу. Значить, добрий вечір. Я думаю, мене всі навіть бачили. Я думаю, що почнемо не з тієї частини, з тієї, а просто почнемо з збору. Перше, треба вибрати голову зборів, визначити регламент, і провести збори згідно регламенту, якщо хтось хтось якогось, і провести обов'язкову реєстрацію членів кооператива. Так як списки нам не дали і нормально зареєструватись не дали, ми можемо спокійненько самі зареєструватися. Всі це можуть зробити. Якщо хтось хоче сказати, є мікрофон, виходьте і говоріть. Є. Є. Прошимо, просимо зайняти місце секретаря. Я пропоную ще до президіума обрати Пономаренко, Микола Семенович, боровік Ніна Миколаївна,

Как это написано в уставе, я сейчас передать. Но, помимо этого, прием члены кооператива осуществляется на загальных сборах. Поэтому все желающие вступить в члены кооператива должны и обязаны пустить в зал. Естественно, это законодательство. Не слушайте того, что вы не должны присутствовать в зале. Вы не только должны, те, кто хочет вступить, обязаны присутствовать в зале. Это не закрытое акционерное общество, куда приглашают только акционеров. Это собрание кооператива, где есть желающие вступить в кооператив. Это законодательство и это наш статут, который я вам сейчас всем процитирую. Я цитирую. Это в этом вопросе. Вы уже в прошлый раз трогали. Значит, послушайте, пожалуйста, членство в ЖБК, статут наш. Он небольшой, да, он такой укороченный, но вот здесь это присутствует. Членому корпоративу. Є громадяни, та пункт третій. Членство в ЖБК та прийом громадян до членів житлово-будівельного кооперативу. Пут розділ третій. Пункт э, 3.1. Членами кооперативу є громадяни, які мешкають в квартирах кооперативу або є власниками квартири. Які мешкають в квартирах кооперативу кома, або є. властниками квартиры. Вы понимаете, о чем это говорит? Это... Народ, там Саша, помолчите, там, пожалуйста. Специальный порядок. Вступление нет. Вступление. В этом... есть другое законодательство. Это у нас э, закон о кооперации. Это законодательство Украины. В законодательстве закон о кооперации. Я читаю. Почекайте, вы нам лекцию читаете. А, Может, слушайте, давайте будем еще Алла Ивановна, ну пожалуйста, не надо меня избирать. Если... Алла Ивановна, выберите своих. Продлежит утверждению общим собранием его членов. Порядок принятия такого решения и его утверждения определяется уставом кооператива. А у нас в уставе, я снова повторяю, устав подписан Таисией Ивановной, каждая страничка за оригиналом сгибна. И в уставе сказано, что членам кооператива есть граждане, которые мешают в кооперативу кооператива КОМА, а воевластникам власниками квартир. Кому это непонятно? Мало того, в законе о операции, если вы читали его, говорится о том, что могут быть членами кооператива, помимо родителей, несовершеннолетние дети, но совершеннолетия, э, э, вступления в совершеннолетие, они должны... Э, Мы ждали отчета председателя и ревизионной комиссии. Мы приглашаем Тарисю Иванну, нашего председателя, и все вопросы я вас очень прошу. Мы все-таки, да. И я вас очень прошу. Каждое выступление по закону должно сопровождаться обсуждением. Пожалуйста, не затягивайте обсуждение. Я думаю, тем. Сейчас, да. Вы понимаете прекрасно, что выступление... Вы не да. Кто за то, чтобы предоставить слово отчет Таисии Ивановне Олейни? Народ, вы знаете, что меня больше всего возмущает? Вот эта команда говорит, что... Члены кооператива, не члены кооператива. У меня возникает вопрос, очень интересный. И вдумайтесь, пожалуйста, те, кто не члены кооператива. А какого хрена, когда мы в платежках платим вытраты кооператива? Если у нас в... живут не члены кооператива, зачем вытраты кооператива? То не дайте платить только члены. Шановний Юрій, будь ласка, хай голова тоді, звітує, скільки у нас заявності членів, скільки коштів. чекайте, я задам, скільки коштів сплачено, сплачено не членами кооперативу на витрати кооперативу. Іде ці кошти. І на якої основі ми їх правили? Ну просто знаєте, вже, вже нема. А, а, ну, Просто слів нема на ці репліки. Вирічная теперь, вычле. Я з першого року коробки на мене приймала і ще. Так в мене вже запитання, може я вже і не член? Ви розумієте, регламент ми повинні соблюдать, Але регламент сьогодні скомканий. я повторяю. Уважаемые друзья, и э, сожители, сожительницы и все остальное. Это так для шутки юмора. Разница между членом кооператива и просто проживающим огромная. Почему? Потому что только член кооператива имеет право избирать и быть избранным. Члены кооператива, которые с 1995 года в этом кооперативе, они его строили. Они его вытащили да. на себе, сплачивая первый взнос, второй первый взнос, получая кредит, не послушайте меня, потом скажут. И потому в статуте четко записано, что именно эти люди, которые с, вот с 95-го года в кооперативе, имеют право от одной квартиры только один человек. Если развелись супруги, тогда может быть двое, если выделены парень, но от одной квартиры один человек. И потому, поймите, кооператив это не просто общество людей, это общество собственников трех домов. Трех домов собственников. И только вашей одной квартиры. И потому. И потому надо подходить к приему, вопроса приема новых членов кооператива, вывожено и смотреть, кто, что и зачем. Потому что принять легко, но даже Предыдущее псевдособрание даже принять не смогло правильно. Я вам отвечаю, не смогло правильно принять. В предыдущем, в предыдущем правлении только один член кооператива. Один член кооператива. Это все было незаконно. Ребята, потому и сорвали Потому и сорвали нынешнее наше собрание, чтобы не дать провести законное собрание. Зарвал, сорван. Я вас прошу не делать неправильные, незаконные решения, потому что они ни к чему. Калинок, Спасибо. Мы передадим вашему коллеге юристу, адвокату, практикующему. Значит, смотрите, уважаемый юрист, уважаемый юрист, сюда повернитесь, послушайте, пожалуйста. Значит так, да. устраивать куда вот мордобой с китушками, это между прочим тоже незаконно. И если мы будем говорить о форме нашего правления, 2 существует, пока все строится, вводится в эксплуатацию и переходит. Но, естественно, я вам хочу сказать, поскольку у них в первом пункте был вопрос членского в кооперативе, который они хотели обрубить на корню, не пустив желающих вступить в этот зал, в кооператив, не пустив их в этот зал, я хочу вернуться к теме прошлого нашего собрания. У нас 58 заявлений желающих вступить. Перечень. Те, которые на самом деле прописаны и желают вступить в кооператив. Согласно нашему уставу, это дозволено. Согласно закону о кооперации украинскому, это дозволено. Какая проблема возникает в том, чтобы этих людей не пускать в зал? Никакой.